А, хорошо, ну давайте. Господи, благослови. Проезжать будет туда дальше, да? Ну, наверное, я не знаю. Потянет сейчас кого-то там поставит, потом отъедет краном туда дальше. Видимо, да. Видимо, для этого все и Да, делается. потом прямо на дорогу, потому что это не выше. Интересно. Гусеница пойдет. Интересно, этот вот язык, как они тоже отдельно краном будут поднимать, что ли? Нет, с этим же. Ну, я понимаю, просто... Почему-то две. Интересно. Не помню, 5 тонн, что ли, или 6? Может и 7. Может и 7. Надо посмотреть